чего? Потом-то говорит. Так, парни, в общем, сегодня у меня идея пришла в голову. Всем привет, кстати. Чтобы... Привет. Чтобы Санёк подоил козу, блядь. Я вот Сашке объясняю, какая нахрен мне коза. Если я к ней подойду, нахуй, блядь, она мне только свои соски, нахуй, даст. Мне просто, блядь, дыхнуть на нее. У ней, сука, рога, нахуй, отваливаются, блядь, ёпта. И она сдохнет, блядь. Нужно, короче, у хозяйки покупать уже не козу, а труп, нахуй, на шашлык, блядь. Ой, блядь, нормально, ёпта. Ой, ладно, продолжение следует. Да. Следует потом корову, нахуй, бля, ёпты. Которую, сука, пристегнуть надо, нахуй, бля. К дому, бля, деревянному цеплю, бля, ёпты. Потому что она вырвет, нахуй, бля, пол стенки с этим домом, бля. Это корову, нахуй, бля. А сиськи, бля, там здоровые, я их боюсь, нахуй. Я если начну дергать, я, блядь, оторву их просто-напросто, блядь. Она чисто помрет от инфаркта, блядь. Без сисек, нахуй, без молока, блядь. Ай, блядь, мне плохо. А ты скажи, что я хотел, что ты на поросенка-то. Чего? Сейчас. Я просто никак их заебался. Он мне обещал, блядь, сегодня... На поросенке. Слово такое вежливое. Поросенок. А это здоровый сикач, нахуй, вот с такими, блядь, сука, клыками отсюда и оттуда, нахуй, блядь, чтоб я, блядь, на нем проехался. Если я на нем проеду, эти клыки, нахуй, окажутся у меня или в заднице, нахуй, или в пупке, блядь. Ой, блядь, ну, по поводу поросенка, это в конце мая, Да, если живой останусь, нахуй, от коровы, нахуй, блядь, ёпта. Ой, блядь. Надо, друзья, продолжать следовать, когда уже будет коза. Козы уже потом не будет. Про козу, если вы увидите, можете сразу и похоронить. Я, потому что она... Меня увидеть такого, блядь. Я еще дыхну на ней запахом. Все, она сдохнет сразу, она сдастся там. А зачем тебе на нее дышать? Тебе просто подоить надо ее. А как я с ней буду разговаривать, нахуй, блядь? Нахуй тебе с ней разговаривать-то? Вообще-то, когда коров доют, подходят. Вежливо, хвостик по попке гладят. Потом, блядь, по ушкам. И потом она только разрешает ее доить. И куда я, нахуй, я кабана, нахуй, блядь, доить буду? Или козу, блядь, чтобы мне рогами, нахуй, ебануло, блядь. Ладно, увидимся, когда будет коза, ребят. Давайте, ребят. Ну, я тебе говорю, что козу будешь доить сегодня. Какая нахрен коза? От меня, во-первых, перегар, блядь. Я, блядь, к ней подойду. Это ладно, она наполовину сдохнет. Я еще ее в задницу, нахуй, блядь, трахну, нахуй, блядь, эту козу, блядь, чтобы она, блядь, чтобы она не мучилась, нахуй, блядь, чтобы я на ней не издевался, блядь. Помрала, да и хрен с ней. Ну, придется потом покупать, нахуй, делать шашлык, блядь, из нее. Ну, я потом шашлык бы из нее есть не стал, потому что она побыла у меня, нахуй, на писюнке. Не, блядь. Все. Как тебе не стыдно? Ты еще, блядь, сними, как я сую. Как тебе не стыдно, Санек? А что мне стыдно? Дорога рядом идет, ты сышь стоишь. И что? Животом не стыдно, они срут нахуй подох. Так, парни, в общем, приехали мы на прутик. Сейчас Санек будет что-то делать, пока что не знаю. Что делать? Еще я не буду. Иди, по вон здесь, вот здесь дорога. По-моему, здесь иди. Ага, сейчас. Ой, сегодня тяжелый день у нас был. Сегодня Санька с собой брал по делам ездить. Целый день со мной провел. Просидел. Да? Да. Распиздал Вася. Ну что ты скажешь? Ты похож, блядь, Али Бабу, блядь.
Слышь, разбойник, ты нет, нихуя. На этот штанин поднята, блядь. Кофта тебя распойнула, футболка. Нормально. Нормально, да? Да. Пойдем, ладно, ряча буду. Я не буду туда ходить. Да не надо ничего делать. Да я и был здесь, ёб чё, не знают, пруд это что, блядь. Ну мы по пути ехали, решили заехать. Пойдем, дойдем. Я просто рыбу здесь ловил. Просто посмотрим, что тут делать, зачем тебе тут? Чё, когда здесь ловил рыбу здесь? Давно, лет 15. Пойдем. В общем, сегодня... Что за ролик будет? В общем, сегодня... Снимать завтра, да. Сегодня мы, в принципе, хотели отсняться, но... Просто, блин, у нас сегодня был тяжелый день, да, мы сегодня были в дороге, очень много времени в дороге потратили. В общем, сегодня ничего, в принципе, такого не будет, просто вам поснимаю, как вот мы идем на пруд, посмотреть, как здесь что находится. Может быть, Санек здесь потом в дальнейшем будет купаться. Пруд, кстати, прикольный, здесь все купаются. Только ты первый будешь. Почему первый, блядь? Да здесь, здесь купается, да. Я искупался уже. Блядь. Здесь хуйня доступна, если что, он через лес пизданешь. Ты ебанулся, что ж. Все. Че ты ищешь? Все, пизда опять. Че? Опять машину искать нахуй надо. Че, сигарет? Какие нахуй сигарет? А че? Телефон, блядь. Да и хуй с ним. Ты охуел совсем, что хуй с ним, блядь. Сейчас придем, позвонишь комментам. Ну, у тебя в машине лежит 100%. Заебал выпадать нахуй из кармана. Че ты там в карманах все ищешь? Твоя бери и закуривай, ёпты. Снимай его. Вон там люди, рыбу ловят. Ну вот давай до пруда дойдем. В смысле не пойдешь, блядь. Вот он пруд, блядь. Да нахуя мне? Пойдем, дойдем, прогуляемся. Замотал ты, блядь. Куда гулять мне? Ноги или ты, блядь. Хочу, блядь, лечь. Вот, вложись в уголь, нахуй. Ой, блядь, и чтоб мне никто не трогал. И телефон опять найти, блядь. Санек, зачем мы уголь покупали? Вот асфальт там, блядь. Нормально, нормально. Бутылок, блядь, пиздец. Ну чё ты до пруда-то не дошел, сел, блядь. Чё? Я отсюда замечательно всё вижу. Ну чё скажешь подписчикам? Почему ты сегодня, блядь, как целка ломаешься? Чтобы люди знали просто. Почему сегодня ролик не выйдет? Ну давай скажи. Сигарет только убери с кадра. А что, крют нельзя, блядь, всю окна? Ну просто нежелательно. Зачем, блядь, дым-то увидеть? Давай затягивайся, убирай, блядь. Говори только четко и громко, давай. Четко и громко. Ребят. Громче, блядь. Видите, я, во-первых, икаю, нахуй. А что ты икаешь? Икот с Москвы, кстати. Икотит полдня, нахуй, пройти не может. Мы сегодня как уехали, блин, где-то в 9, в начале 10-го. Мы только приехали. Я, блядь, заебался и заебался икать. То есть мне просто сегодня отдохнуть надо, блядь. Коза подождет. Да. Ей, блядь, жить осталось, блядь, хуйня. Почему? Потому что ждать-то на меня будет. И чё? И чё? Ты тогда сразу узнай хотя бы, сколько коза стоит. А то, блядь, буду её и доить, нахуй, сиськи все пообрываю, нахуй. Схуяли. Я чё, блядь? Я чё, блядь? Каждую неделю, блядь, коз, нахуй, дою с коровами, блядь. Корову-то я больше опасаюсь, блядь. В общем, парни, кто не знает, у нас в планах идея, чтобы Санек подоил козу, корову и прокатился верхом на кабане. Не надо мне вот этого кабана. Не, он нахуй без крюков будет, другой, обычный. Сядешь не просто, надо, и он побежит. Кабан, простая свинья. Ну, свинья, блядь, свинья, вот. Свинья, да. А то сикача какого-то там хотели подавлять, нахуй, блядь. Чтобы мне, блядь, засекачил, блядь. Засадил тебя. Или пупок, сука, разорвет, нахуй, блядь. Слушай, а если он подумает, что ты самка? И засадит тебе с лёта. Я убегу, нахуй. Сразу в этот же пруд, нахуй, блядь. Слышь, Санёк,
Я бы хотел посмотреть, как ты на своих протезах от Кубанаба побежал. Мне кажется, ты бы забыл, что у тебя протезы, блядь. Да, блядь. Какие, блядь, и пути на язык, блядь, протезы. Ты на четырех хапах побежал, да? Садил. Ползком, нахуй, блядь, захуярил. Ой, блядь. В общем, друзья, вот такие у нас планы. Видишь, рыбу. Здесь, кстати... Санек, в принципе, готов. Сегодня предложил ему поменять кроссовки. Но кроссовки ему предложил поменять, чтобы мы туда налили сгущеночку. Ноги у него прилипли, слиплись там, освежели чуть-чуть сгущенки. И... Да, и потом обосрать тебе еще машину в салон, нахуй. Ну и, соответственно, взять ему другие кроссовки. Ну ладно, это потом. Сегодня он ломается. Это мы будем завтра делать. Может быть, завтра будет и коза сразу, и кетчуп. Ой, кетчуп. Какой кетчуп уже, блядь, коза с кетчупом, нахуй, тоже, блядь, барбекю какой-то, нахуй. Че, все, в машину пойдем? Конечно. А не будешь смотреть воду? Куми на нее смотреть, нахуй, вода на воду. Купаться когда будем открывать сезон-то, блядь? Ой, открою. Здесь будем открывать, кстати. Здесь бутылка дохуя на дне. Блядь, я заебался икать, нахуй, уже, блядь. Фу, блядь, ух, ебаный. Блядь, сука. Ну, че скажешь? Че скажу, блядь? Ребят, блядь, что мне с голеностопами делать? Они не имеют меня нихуя, нихуя, блядь. В общем, парни, он ноется, что у него не имеют ноги. Но он, блядь, ему объясняли сто раз, что ноги не имеют, а толкашки, блядь. Не ноги, а голеностопы. Ну какая разница-то? Тебе говорят долбоебу, что толкашки. Ты что на это скажешь? Что скажу? Правда. Ну а что тогда спрашиваешь? Ну, блядь, какая-то там это, блин, есть. Че? Таблетки какие-то. Это, блин, как она называется? Блядь, забыл тебе, что говорил. Давай таблетки обезболивающие. Никотинка, нахуй, блядь. Мои ноги, нахуй, обрубим пизду. И коляску мне купим, нахуй. Буду, блядь, на коляске кататься. Я буду тебе за машину прицеплять, нахуй. Ты ж хотел на санках. Ты ж хотел на санках, Санек. Вот тебя за машину зацепим, нахуй. Санки — это санки. Коляска — это коляска. Ладно. Не дай бог, конечно. Перепил Санек сегодня, блядь. Что я перепил, блядь, полторашку коктейлей только выпил, блядь, перепил, блядь. Живет чисто на алкашке, бля, Санек, как так живешь, пиздец? Чисто нахуй на алкоголе, блядь, ходишь.